Согласно исследованиям, постоянно храпит во сне каждый пятый человек старше 30 лет. Однако большинство людей не считают эту напасть болезнью, поэтому не спешат обращаться к врачу. Но это ошибка, поскольку храп может стать серьезной угрозой здоровью. Как сегодня лечат такую проблему и может ли помочь операция, давайте разбираться вместе. Считается, что мужчины от храпа страдают чаще, чем женщины. Например, частый прием алкоголя негативно отражается на тонусе мышц глотки, а пристрастие к курению чревато хроническим воспалением дыхательных путей. А какое обследование важно пройти, если храп не проходит? Если храп не проходит, необходимо обратиться к отоларингологу или сомнологу. Диагностика может включать осмотр лор-врача и аппаратные исследования сна, такие как полисомнография или кардиореспираторный мониторинг, которые измеряют активность мозга, частоту сердечных сокращений, артериальное давление и насыщение крови кислородом. При необходимости могут потребоваться консультации других специалистов, например, кардиолога или эндокринолога. Так чем же опасен храп? Храп опасен тем, что за ним может скрываться синдром обструктивного апноэ сна, при котором возникают остановки дыхания продолжительностью 10 секунд и более. Если таких остановок происходит более 5 в час, это уже патология, которая может привести к серьезным последствиям для здоровья из-за кислородного голодания. А как лечат храп и поможет ли в этом случае операция? Лечение храпа может включать медикаментозное лечение – это использование назальных спреев или полосок для улучшения дыхания, изменение образа жизни, снижение веса, отказ от алкоголя, изменение позы во время сна. Ортодонтические устройства, специальные капы, которые помогают удерживать челюсть в правильном положении. Операция может помочь, если причиной храпа являются анатомические аномалии, такие как увеличенные аденоиды или миндалины, искривление носовой перегородки и увеличение мягкого неба. Симптомы, которые могут свидетельствовать об остановках дыхания, это подъем артериального давления в утренние часы, дневная сонливость, паузы сердечного ритма в ночное время. Если вы уже сталкивались с такими симптомами, то нужно срочно обратиться к врачу, чтобы провести тщательное обследование. Вести здоровый образ жизни – это лучшая формула здоровья. С вами был Дмитрий Шевцов, и до новых встреч на телеканале ОНТ.